Некоторые говорят, что пока остаются непокоренные страны, Фатерланд будет незаконченным. Продлите свою независимость, выполнив мои поручения. Президента, посмотрите, как корабли покидают порт. Каждый нагружен товарами, некоторые даже легальными. Потрясающе!
Президенте, хороший лидер прислушивается к народу. Покажите, что вам важна судьба тропиканских комрадов, и завоюйте их души. Но оставить их себе вы не сможете. Кстати, о душах. Думаю, эль-президент хочет отправиться вместе со мной в рай, а не в другое место. Хороший пастырь бережет своих овец. Вы согласны? Иногда я размышляю о вашем последнем покаянии, президенте. Подозреваю, потребуется немало времени, чтобы перечислить все ваши грехи. Меня называют брокером. Появилась пара возможностей. Ничего противозаконного. Точнее, ничего, что можно было бы доказать.
Меня называют брокером. Наверное, когда-то у меня было и другое имя, но знаете, что делают имена? Помогают посадить вас за решетку, президента. А это не входит в мои планы. Мы займемся делом. Каким делом? Ну-ка, что у вас тут? Не хочу вас напрягать, но решение мне нужно как можно скорее.